Здравствуйте, вы на моем канале Пончики-Лончики. Мы сейчас будем открывать новый набор. Тоже крышка без куколки. Ну давайте же посмотрим. Смотрите, это пандочка с кепочкой. Медвежонок. Но это точно такая же кепочка. И шапочка есть и у наших куколок. Смотрите, какая она милая. И еще в наборе была такая расчесочка фиолетовая и зеркальце. Нам надо посмотреть, что в рюкзачке. Давайте же откроем. Смотрите, это же скейт. Это же скейт. Вот такой вот скейт. Еще туфелька красная. Давайте это еще поставим. И рюкзачок ждем нашу коллекцию. Будем смотреть мультфильм. Ой, я тут упала. Все. Смотрите, две туфельки на правую ножку и на левую я нашла. Две похожих туфельки. Вот. И теперь мы будем смотреть мультфильм. И ночи. Ой, ты где? Ты где? Чайничек. Ну вот я, вот. Вот я. Вот. Ну, чайничек, где же ты? Я тебя все-таки не вижу. Ну вот, вот я, вот. Привет! А со мной вместе пироженка и лапша. Привет, пироженка! Привет, лапша! Привет, пироженка! Я так тебя ждала! Я знала, что ты придешь. Давайте попьем чаю. Нет, чай отменяется. У меня сегодня баскетбол. И у меня тоже. Да, и у меня тоже, к сожалению. А давайте я предлагаю тебе и тебе отменить баскетбол и пойти на каток. Сейчас же зима. Да, я очень люблю каток. Ну тогда давайте пойдем на каток. Ой, привет, пироженка. Привет, духи. Но я не умею кататься на коньках. Я тоже не умею. И я тоже. Тогда давайте пойдем на каток прямо сейчас. Но я же кататься не умею. Я тоже не умею кататься. И мы тоже не умеем. А мы вас научим. Смотрите, какой хороший каток. Какой хороший каток. Ух ты. Ребята, заходите к нам, будем кататься. Ура! Ой,
Ребята, вы случайно не видели моего друга Пироженка? Пироженка. Ну вот тут вот я. Давайте попьем чаю. Мы уже пили чай очень много раз. В гостях у нас. А давайте тогда сделаем так. Попьем чаю, а потом пойдем на каток кататься. Да, хочу на каток и хочу чай. Только перед этим надо попшикать воздухами. Может быть, на катке там какая-то зараза. Но сначала мы попьем чай. Давай я откушу от тебя. Ням-ням-ням-ням-ням, как вкусненько. Я тоже. Тоже очень вкусненько. А теперь я тоже хочу от тебя откусить. Я тоже. А теперь все это запьем из меня. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Какой вкусный у тебя чай. Спасибо. Я себя тоже. И это же. А теперь вас надо попшикать. Вдруг там на катке какая-то зараза. Каждого надо попшикать. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. И тебя тоже. И тебя. И тебя. И тебя. И меня саму. Конечно. Пойдем кататься на каток. Уху-ху, смотрите, я катаюсь на катке. Я тоже вышла на лед. Круто. Ой. Ух ты, как тут скользко. Ай. Смотрите. Аккуратнее, тут очень скользко. Ага. Хо-хо. Давайте сейчас все покатаемся на катке. Давайте. Ура! Мы все катаемся на катке. Ура! Какой хороший день. На этом наш мультик уже закончится. Но перед этим я вам хочу сказать. Давайте споем нашу песенку. Я вам хочу кое-что показать. Я вам хочу показать наши кроватки. А наши кроватки — это уже половина мебели. Наш шкафчик. И наша вот такая вот полукруглая тарелка. Вот такой вот шкафчик. А на этом давайте споем нашу песенку и будем прощаться. Кто такие фантики? Очень интересно. Кто такие антики? Просто чудесно. Кто такие фантики? Кто такие антики? Весно. Кто такие антики? Кто такие фантики? Познакомились мы все. До свидания на канале Фантики-Антики.